Сегодня я вам покажу, как сделать очень дешевый и интересный камин. Так, ну вот как он выглядит. Конечно, вместо алмазных блоков вы можете использовать любые. Так, сделаем день. Все. Вот сейчас продемонстрирую, как он работает. Жмем на рычаг, у нас загорается огонь, и он не потухнет, так как внизу у нас стоит адский камень. Снова тыкаем на рычаг, и огонь гаснет. Механизм очень прост, так что давайте приступим к его постройке. Для начала нам нужно выстроить, так сказать, корпус самого камина. Его можно делать в совершенно любую длину, кроме, почти до того момента, как у нас хватит сигнала редстоуна. Здесь мы немного прокопаем и делаем еще на блок от раздатчиков назад. Там ставим липкие поршни. И к ним присоединяем адский камень. Все. Здесь мы закрываем. Далее нам потребуется красный факел. Мы их расставляем на раздатчики. Затем здесь ставим блок. Хотя давайте поставим алмазный. И проводим редстоун. Вот. А в раздатчики мы заправляем зажигалки. Зажигалка одна у нас там валяется, так что раз, два, три. Еще одна нужно. И 4. Все. Теперь ставим вот тут рычаг. И для красоты можно использовать железные прутья. То есть вот здесь расставляем их. Также можно и стекло. Но главное не те блоки, которые могут зажечься. А то весь дом сгорит. Зажигаем. Нажимаем на рычаг. У нас загорается. Снова нажимаем, и у нас тухнет. Вот и все. Механизм мы закончили. Так что спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки и не упускайте новых видео.